Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальсет отзвучал. И Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал. Как будто он волжские видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Дорогие ветераны и труженики тыла, уважаемые шадринцы и гости нашего города, сегодня мы собрались, чтобы поздравить наших ветеранов с праздником, с великим Днем Победы. Этот праздник – это значимая часть истории каждой семьи. Около 26 тысяч шадринцев ушли на фронт в годы Великой Отечественной войны. Каждый второй не вернулся домой. Сегодня мы с болью и благодарностью вспоминаем тех, кто защищал Родину от фашизма. И наша с вами святая обязанность – сохранить память о тех страшных временах и передать ее нашим детям и внукам. Дорогие друзья, пусть небо всегда будет мирным, а в ваших домах всегда будет счастье, благополучие и любовь. С праздником! С Днем Победы! Уважаемые земляки, гости нашего города! Мне сегодня очень приятно поздравить вас с этим прекрасным, великим днем. Днем Победы советского народа над фашистской Германией. Этот день, он особый в истории нашей страны. Мы выражаем чувство искренней благодарности всем тем, кто защитил мирное небо и свободу нашего народа. Тем, кто сражался на полях Великой войны, на фронтах и в тылу. Тем, кто в трудные послевоенные годы восстанавливал нашу великую страну. Проходят годы, сменяются поколения, но память об этой великой войне останется всегда в наших сердцах. Разрешите мне от имени депутатского корпуса Шадринской городской думы поздравить вас с этим великим праздником, пожелать всем семейного благополучия, счастья и, главное, пожелать всем мирного неба над нашей страной. С праздником Великой Победы вас, товарищи! Уважаемые жители города Шадринска, дорогие ветераны войны, труженики тыла, дети войны, от имени городского совета ветеранов поздравляю с самым великим праздником нашего государства, нашего народа, Днем Победы над фашистской Германией. Особо хочу поздравить ветеранов войны, которые принимали участие в боевых действиях, тружеников тыла, детей войны. Это благодаря их совместным усилиям была побеждена фашистская Германия. К сожалению, годы идут, очевидцев этой страшной войны становится все меньше и меньше. Сейчас у нас в городе проживает всего 11 человек, которые участвовали в боевых действиях в Великую Отечественную войну. 325 тружеников тыла, 300 детей войны. Большое спасибо вам, дорогие ветераны, за ту славную победу. С праздником вас, дорогие товарищи! Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, труженики тыла, дети Великой Отечественной войны, уважаемые шадринцы,
Сегодня вся наша страна, все прогрессивное человечество отмечает 77-ю годовщину великой победы советского народа над немецко-фашистскими захватчиками. Но как далась эта победа? 1418 дней и ночей, более 26 миллионов погибших, умерших от ран и пропавших без вести. А сколько их раненых, искалеченных вернулось после войны? Сколько разрушено семей, судеб, а сколько не родилось детей? Я еще раз поздравляю всех ветеранов, тружеников тыла, детей войны и всех жителей города Шадринска и гостей нашего города 77-й годовщины великой победы великого народа в Великой Отечественной войне. С праздником вас, дорогие товарищи! Под знамя победы! Смирно! Бессмертный полк, бессмертный полк, шагают в марше поколенья, шагают в память о былом. У подвигов военных нет забвенья. Идем в строю, чтоб помнить вас, не забывая подвиг ратный. И поклониться вам сейчас, чтоб быть частицей вашей славы. Вставайте все, кто помнит их, в бессмертии ушедших батальоны, лиц незабвенных и родных, в великий день пройдут колонны.